Нас никто штурмом не брал. Все ворота мы сами открыли, даже тем, кто до крови кусал. Без враждебности жить предложили, они были поражены тем, что мы безрассудно беспечны, что придуманный комплекс вины так покорно взвалили на плечи, а вины насчитали нам лес. Эталоны надменной Европы, это наш азиатский замес, и масштабища нашей неправда продолжая к нам в дом проникать. Многоопытная заграница стала нас у корней подгрызать. Без корней легче договориться. Она сгрызла ученых врачей, придушила кинематограф, обглодала учителей, и свой глобус пропил географ. Прогрызала дыры в мозгах, чтобы тряпки туда вконопатить. Наша воля лопалась в швах и совсем продырявилась память. И когда уже стали в глаза называть наступая нелепость, я, решив, что так дальше нельзя, превратился в Брестскую крепость. На клочке материнской земли я твердел в круговой обороне, чтоб хотя бы его не смогли оккупантов вытоптать кони, чтоб хотя бы детей не отдать в рабство их сатанинской культуре. Мне бы раньше пойти воевать, но нас очень хитро надули. Мир плясал вокруг дудки врага, и предатели вслать жировали. У тварины окрепли рога, им юродивые подпевали. И казалось, до пропасти шаг. И когда эта пропасть разверзлась, в небо взвился вдруг родины флаг. Это билась еще одна крепость, и другие бились вдали. Все в дыму, но полные жизни, значит, всех подкосить не смогли благодетели нашей отчизны. И я понял, дайте нам срок, мы сметем этой нечисти ворох. Наш народ не сотрешь порошок, его можно стереть только порох. Не пытайтесь с огнем лезть к нему, проверять того пороха силу. Он врагов не бьет по одному, он их пачками валит в могилу. Но урок давний впрок не пошел, и спустя всего два поколения смрад тех выродков снова расцвел. Хочет дани и повиновенья. Сколько раз объяснять дуракам, цвет народов Руси сохраняя, мы все выплаты вам по счетам завершаем в рассвет Прометея. Что ж, опять объясним дуракам, свет народов Руси сохраняя, мы всегда по любым вам заплатим счетам каждый раз в рассвет Прометея. В рассвет Прометея. Ждите рассвет Прометея!